Пишите девушку на взрослый список. Чтобы чистая, говорите. На сегодняшний день уже не так остро, учитывая то, что идет помощь Ахметова, третий транш, плюс гигиена. Но, тем не менее, как-то в некруте 5 тысяч населения осталось. Те, которые живут по частному сектору, летние базы практически разъехались. Но пакеты Ахметова, это крупа, сахар, немножко местных консервов, но отсутствие овощей, большое отсутствие памперсов, детского питания приводит нас к тому, что это все все равно необходимо. Ну, а... Сегодня вот батальон Сич, в частности, привез, я увидел лук, картошку, что-то еще там может быть. Да, но батальон Сич больше хочет отдать это все деткам, учитывая, что у нас практически 900 детей СИР только в и около тысячи человек которые размещены по местам табака, призывают, и частном секторе. Я думаю, это количество пришлось очень встать, и мы его очень быстро за сегодняшний день раздадим целенаправленно. То есть те люди, которые живут по частному сектору взрослые, они еще могут себя прокормить, плюс пакет им помогает, поэтому все это пойдет для детей, маленьких, скажем, лет до 6-7. Ваше отношение к тому, что вот, военные милиционеры э, занимаются, э, ну, в частности, и такими хорошими вещами, как раздача гуманитарными. Вы знаете, э, людские качества никому не чужды, ни милиционеру, ни работнику из полков, ни, наверное, ни мэру, ни президенту, поэтому все это только позитивно и положительно.